Привезли сетки. Заказывал специально, долго искал, что именно надо. Ну вот, наконец-то привезли. 3 размера пробных мне. 4, в принципе, там, не считая этих турецких слоников, которые вообще, в принципе, ну, тайники из них делать нормально, больше ничего. Но вот эти сетки мне понравились. Чем? Что, во-первых, блокада правильно сделана. То есть не идет, как в большинстве у нас производителей, идет 2 нитки, идут через одну и ту же ячейку и привязаны обычным узлом. Здесь, как я и просил, идет двойная нитка с перехлестом между узлами. С перехлестом через ячейку. Почему? Потому что, чтобы не болталось узел от узла до узла. Или получается сетка, когда собирается на ветру, что в эту сторону, при ударе она ничего ей не препятствует, она тут же, получается, отходит обратно, что в эту сторону, что в эту сторону. И ничего не болтается, то есть на весь размер идет с перехлестом вокруг. 1-2 раза перехлест, узел, узел. То есть ничего не препятствует сетке, никуда она не уходит, никуда она не дергается. Собирается вся при ветре в одном месте, но при ударе она сразу уходит в свое прежнее положение. Карманы, глубина карманов отличная, больше и не надо. Конечно, 0,08, 0,08. Длина 10 получается, если по 40 это на 4, ну, возможно, 4,5-5. В принципе, запас есть, но куда больше. Вот, для таких, как репал щегол, 0,8 это нормально. Полевая птица, меньше видно, тоньше. Вот идет одна нитка, вот идет практически вторая. Но заказал и те не привезли. Карманы отличные. Самое главное, это блокада, что я добивался. И вроде бы все получилось. Но остальное, по-моему, никаких претензий нет. По насадке, по, как говорится, по размерам, по связке. То есть все как бы устраивает. Вот такие вот сетки. Хорошие сетки. Ветровая очень хорошо сделанная. Получается. Ячейка. Получается 17. Так что вот. Такие сеточки. Шикарные. Самое главное, основное, это была блокада. В основном остальные сетки, все они одинаковые, все они ловят, все они работают. Стоимость на эти сетки, будем так сказать, по нашему времени копеечная. Каждая сетка с 2-3 птиц себя оправдывает и служит, если аккуратно. На сезон вполне хватает. Размеры получается у нас 10 карманов, 10, 8 карманов и 10. И 8 карманов. Такие размеры есть.